Дирензо, установлены на автомобиль Toyota Yaris. Yaris абсолютно новый, с пробегом 20 км. Как всегда, начнем с подкапотного пространства. Оборудование Ван Дирензо, двигатель 1.3, Компактное оборудование, компактный мотор, компактный городской автомобиль Toyota Yaris. Пожалуйста. Снимем крышечку. Это лонгерен за редуктор. Здесь, напоминаю, редуктор, клапан, катушка, все лонгерен. Все на одной компании. Шланг и фагумит, хомуты только норма. Тут сложно продемонстрировать врезку в тосольную систему, но там тоже хомуты норма. И мы используем металлические тройники, дабы избежать утечки тосола. Здесь сложно продемонстрировать именно на этом автомобиле. в принципе, вот. Можно посмотреть здесь на один из тройников. Вот видно, вот металл. Проводка уложена в гофру. Все зачеканено, закрыто, как всегда. Для, для того, чтобы а, отрезать доступ влаги и воды. Прямо попадание на электропроводку. Здесь также проводка на форсунке, которая идет уложена в гофру полностью. Сейчас поставим на Так выглядит подкапотка Ландеренца. Что касается автомобиля, то есть очень компактно все, то есть мотор 1.3. Компактно установленный коробка автомат здесь, по передней части автомобиля непосредственно очень хорошо идет хром-элементы, сделано это позабавляет, освежает дизайн, такой молодежный, для девушек автомобиль хороший, классный. автомобиль компактный, маленький, но все же благодаря тому, что Toyota -то использует полноразмерные запаски, здесь поместился баллон 42 литра полностью. Баллон Green Gas – это баллон европейского качества. Все полностью по багажнику, красиво, компактно, все надежно. 42 литра. Маленький автомобиль, а все равно 40 литра с собой топлива повезет. Ну, чуть меньше, за счет расширения газа. Касательно по багажнику автомобиля, вот, опять же, компактно, вроде на первый взгляд, но все-таки места достаточно много. То есть девушка может поставить сумку, потом может поставить э, коробки с обувью, то есть может там какие-то платья поскладывать. Ну, для нее достаточно. Так в принципе, у них много места, если не хватает, сиденья откидываются здесь. Вот, и она может загружать это внутрь автомобиля. То есть даже это вообще легко снимается. Вот так вот чип. Дома оставляют полку и загружают свои вещи. Красивых хватит, если еще переднее сиденье оставить. В задней части автомобиля непосредственно тоже стильные фонари. В э, бампер интересный очень. По, по, по кузову хорошо автомобиль сделан. Вот можно швы продемонстрировать. Сварка автоматом. Наличие герметика ровно уложенного. перейдем непосредственно в салон автомобиля. Закроем убежище. И перейдем. Переходим непосредственно к системе управления автомобилем и газоблоковым оборудованием. Запускаем автомобиль. Вот кнопка переключения режимов. Газ, бензин. Здесь мы видим режим бензин, автоматический переход на газ и уровень, который по мере заправки баллона показывает, сколько там газа непосредственно. Также по документальной части VIP-сервис газ, официальный дилер компании Ландеренза на территории Харькова и Харьковской области, единственный, предоставляет гарантию 3 года или 150 тысяч. Это отражается в сервисной книжке. Вот такой вот. То есть здесь у нас заполняются все данные у автомобиля владельца и потом ставится штамп при выдаче автомобиля. Вот. И также компания Service Gas обладает своим комплектом, докум... комплектом документов своих. Здесь у нас акт Работания, свидетельство. Это форма 5 со всеми сертификатами. Вот. Что только хотелось бы отметить по автомобилю непосредственно вот, по ну, внутренней отделке. Интересный очень дизайн, стильный. То есть здесь мы видим вот эти элементы, они мягкие. Вот мы зазоры просто идеальные по пластику. То есть пластик качественный у Toyota. Она был качественный и сейчас она не, скажем так, изменяет своим традициям. Руль обшит кожей. Здесь у нас есть управление музыкой. Руль такой, приятно держаться. сиденье тоже, э, хоть и не э, дермантиновые, скажем так, но э, такие ковшообразные, то есть посадочка неплохая, поддержка под спину, то есть э, удобно, хоть и маленький автомобиль, хотя я вот обычно как бы не очень низкий человек, но мне удобно, то есть хватает э, отодвинуть сиденье назад, я нажимаю на тормоз, на газ, то есть у меня ноги не сложены, не упираются в руль. И на вытянутую руку, то есть эргономика такого автомобиля, что я на вытянутую руку могу достать до управления стеклами, управления ГБО, управления зеркалами музыкой, то есть кондиционером, мне не нужно подвигаться, двигаться во все стороны, то есть коробка, все рядом. Очень удобно. Это очень удобно. Теперь непосредственно по завершение, скажем так, обзорчика по самому автомобилю. То есть зазоры, зазоры, кузовные элементы э, просто идеальные. То есть здесь э, настолько выведено все, очень приятно. То есть резиночки все выходят э, наружу, чтобы максимально защитить от пыли автомобиль. Все очень хорошо сделано. На передней части автомобиля ходовые огни присутствуют. Опять же, на резиночка здесь, зазорчик здесь, здесь. Такой компактный, стильный городской женский автомобиль. Теперь проедемся, посмотрим на его характеристики, комфорт, динамика, движение по дороге. Снова здравствуйте. Ярис новый, пробег 20 километров. Будем сейчас ехать. Первое, что хотелось бы продемонстрировать, вот пробег его 22 километра. Что удивило, то есть как бы первое, что вот мы сейчас поедем, дорога вот она неровная, это камни, ямы, плиты. Но это эконом вариант, как бы от Toyota. Да, самый маленький, самый простой автомобильчик, но его поведение просто, вот ходовые характеристики просто э, удивляют. Вот даже езда по плитам, по неровностям, никаких шумов абсолютно. Автомобиль мягкий, ведет себя прекрасно. Ну, нас просто это удивило настолько. Не каждый премиум какой-то автомобиль или бизнес класса может, э, скажем так показать себя так на такой дороге неровной. Toyota Yaris 1.3 двигатель автомат. То есть э, очень приятный автомобиль. Неожиданно. То есть вот мы сейчас едем по дороге. То есть опять же на качество украинских дорог оставляет уже от лучшего. Это, скажем так, направление больше. Но при этом она настолько мягкая, настолько тихая по салону то есть даже ну, думаешь что ты едешь в камре какой-то если только на размер ее не обращать внимание то есть при этом при этом двигателе при автомате прекрасно себя ведет автомобиль довольно таки приемистый. приеме стоит очень мягкий. Так и не скажешь сразу, что это Toyota Yaris. Просто обычный, экономичный, городской малыш, скажем так. Пристегнусь, потому что некоторые могут устать. Требует от пристегнуться, вот это правильно. Не будем, нарушать, не будем нарушать правила дорожного движения. Сейчас э, проедемся на газе. Традиционно, то есть мы, скажем так, показываем, скажем так, в каждом нашем ролике о том, что э, идет потеря мощности, как все утверждают. То есть, что этого нету, вы сможете сами убедиться даже на этом маленьком автомобиле. Едет режим газ. Вот, и едем на газе. Разгон. Toyota Yaris 1.3 автомат. на проезда на бензине этого отрезка. Так, разворачиваемся. Как бы для уточнения, то есть если дабы нас, скажем так, не обвиняли в непрофессионализме, Тип э, автоматической трансмиссии здесь это вариатор. То есть как бы я называю автоматом, но если быть точным, это вариатор установлен здесь. Так, выключаем газ, разворачиваемся на позицию. Настолько автомобиль со стандартной шумоизоляцией себя ведет. Прекрасно. Просто, просто великолепно. Очень приятная машинка. Так, едем бензин. Так, мы готовы, поехали. газ, экономичное топливо и едем на станцию. В который раз этим видеороликом мы подтверждаем то, что автомобиль абсолютно адекватно едет на газе, когда это качественное оборудование, когда оно правильно установлено и правильно настроено. То есть все мифы о том, что не едет, горят лампочки запахи, это все полностью исключено при определенных условиях. То есть правильный монтаж, правильное оборудование качественное и настройка На Toyota Yaris мы установили на Landerenza Evo. Вот, это полностью комплект Landerenza, форсунки, редуктор, подкапотная часть, вся тройники, саморезы, крепежи, блок управления, все Landerenza. Поэтому мы за счет оборудования Ланди Renzo на Toyota Ярис достигаем максимального эффекта. То есть это нет потери мощности, великолепный расход топлива и приятная езда с меньшими затратами на топливо за счет оборудования Ланди Renzo. Поэтому одни плюсы, одни преимущества, хорошее настроение у хозяина автомобиля, а это главное. Потому что чем лучше настроение у хозяина, тем Ему. Вот как блин, такая ситуация. Это была Toyota Yaris 2015 года, новая, с оборудованием Landi-Renzo, официальным представителем которого на территории Харькова и Харьковской области является компания VIP-сервис ГАЗ. Всем большое спасибо!